Ел, поперхнулся, откашлялся, а через месяц пневмония. Где связь? Меня зовут Анна Ильина, я врач-пульмонолог, тут про здоровье легких. Говорим об инородных телах бронхов. Наиболее часто это бывает пища, орехи, сухарики, леденцы, котлеты, шелуха семечек и так далее. Таблетки. Дети часто глотают монеты, батарейки, мелкие детальки лего, колпачки, ручек и фломастеров и много чего еще. Если просвет бронхов перекрыт полностью, симптомы не заставят себя ждать. Будет упорный кашель, чувство нехватки воздуха, чувство удушья. Если просвет бронхов перекрывается не полностью, воздух продолжает поступать, например, в ситуации с едой, покашляли за обедом и забыли, а через время, даже через месяц, разовьется аспирационная пневмония, и симптомы в виде кашля, а может и повышения температуры, возникнут снова. Удалить инородное тело бронхов можно только специальным прибором – бронхоскопом.